Всем доброго времени суток, с вами Асакур, и сегодня в мобильных хрониках хаоса в честь 5000 подписчиков я расскажу вам о своей любимой пачке и связке против магов. С помощью нее и еще нескольких героев в течение 3 дней на арене мы будем нападать на разнообразные магические пачки. Подписывайтесь на канал, а мы приступаем. Все началось в прошлом году, когда я обратил внимание на то, что у нас на сервере появляются все больше и больше магических пачек, в частности с оленями. Происходило это потому, что только-только ввели Себастьяна, и он вместе с Джетом положили новую эру для физиков. Особенно популярна стала пачка с критокирой. Гелиусу и всем другим магам предстояло остановить мету критофизиков, и вот во что это вылилось. Игроки начали качать и выставлять в защиту такие паки, как Руфус, Андвари, Йорген, Лиен, Гелиус и производные от этого, то есть суть всех подобных паков сводилась к тому, чтобы каждым отдельным героем законтрить отдельную группу персонажей. Руфус практически перекрывает возможность одолеть его магами. Андвари закрывает пачку от Карха и Тесака. Йорген не позволяет снова и снова заряжаться тем героям, которые быстро это делают. Лиен останавливает Киру и героев с массовыми способностями. А Гелиос доставляет серьезные неприятности всем атакующим критовикам. Безликий может быть помещен фактически в любую пачку благодаря своему броску силы, а копирование способностей в 90% случаев оказывается полезной функцией. Также в таких защитных пачках после переработки можно встретить судью, который обладает неприятным контролем и крепким щитом, что безусловно замедляет темп боя. А так как цель обороняющейся пачки защититься, а не выиграть, то такие паки успешно держатся на топовых местах арены. Со своей же стороны в начале 2020 года я увидел на практике всю мощь Критокиры и точно определился, что буду качать ее вместе с Джета Себастьяном. И в то же время мне нужен был запасной вариант, с помощью которого я бы мог бороться с магами. Видео записано в середине мая 2021 года, и в мобильных хрониках хаоса еще нет Айзека, поэтому концептуальных антимагов в игре у нас всего 2. Корнелиус и Руфус. Руфус сам по себе достойнейший танк против магов, но все же он больше защитный, так как у него нет умений, которые смогли бы продавливать вражескую магическую пачку. А у Корнелиуса есть такое умение, и это монолит. До момента его улучшения он все равно был достаточно мощным, чтобы щелкать некоторых магов за одно его попадание, но для этого был необходим герой с первым артефактом на пробив брони, так как монолит наносит физический урон. Среди всех пробивников предпочтительными для меня были Цинмао и Эльмир, которого в итоге я и выбрал из-за большей многозадачности. В начале этого года я был очень рад тому, что Корнелиуса улучшают, хоть он уже и до этого был весьма полезен. И на очередной войне гильдии мне выдали 2 цели, одна из которых непростая защитная пачка, которую мы с гильдийцем протестировали в тренировке, и вот что из этого вышло. Предлагаю посмотреть этот бой без моих комментариев. Заметили что-то необычное? В этом бою именно Корнелиус добил всех героев своими монолитами. Увидев такое и протестировав его еще во многих боях против магов в течение нескольких недель, я точно определился с его дальнейшей прокачкой, и моя основная антимагическая пачка стала выглядеть вот так. Корнелиус и Эльмир во главе, плюс Астарот, Йорген и Марта, так как это самые универсальные герои игры. Они выступают отличной базой для многих связок из 2 героев, Эльмир и Корнелиус не исключение. Иногда я дополнительно использую Дариана вместо Марты и Сорвиголову вместо Йоргена, если чувствую, что не хватает физического урона. Она великолепно сочетается с Эльмиром, так как ее дополнительные атаки от способности срабатывают даже с копией Эльмира позади нее. В идеальном раскладе в такую пачку танкам нужно выставить того же Руфуса для полноценной защиты от магии, но лично у меня нет на него ресурсов, и поэтому я пользуюсь Астаротом. Сейчас все эти вариации из 7 героев, 3 из которых неизменно присутствуют в пачке, используются мной против большинства магических пачек, и этого вполне хватает, чтобы занимать топовые места арены на первом сервере, чем мы сейчас и займемся. В течение 3 дней мы будем снова и снова подниматься к первому месту, специально нападая на
самые разнообразные магические пачки. В процессе я буду объяснять, почему для атаки были выбраны именно эти герои. Прокачка этих 7 персонажей выглядит так. Поставьте на паузу, чтобы ее посмотреть. Возможно, мощь в боях будет чуть-чуть разниться, так как я мог пару раз качнуть кому-то облики. Если бы была возможность выкачать этих героев заново, то я бы выбрал следующий приоритет. Сначала Астарот, так как танку необходимо выдерживать первый ряд, потом Эльмир. Особенно следует сделать акцент на его первом артефакте с эффектом на пробив брони, чтобы монолит наносил полный физический урон. Следом непосредственно Корнелиус, также с акцентом на первый артефакт. Далее Сорвиголова, которая даже при средней прокачке будет показывать результат. Йорген и Марта практически не требуют прокачки, только по способностям. А Дариану для работы будет уже достаточно нескольких звезд и выкачанное 4-е умение. Выставляем обратно защиту, и мы готовы. Вперед! Сейчас нам предстоит сразиться против пачки с оленями, Селестой, Андвари и Авророй в качестве танка. Пачки с оленями, Авророй и Селестой одни из самых непредсказуемых пачек в игре, но в этой ситуации Ларс находится на последней позиции, а это означает, что он уязвим к переносу от Йоргена. Дариан здесь вместо Марты будет хорошим решением, так как при вихре Ларса у всех наших героев будет возможность попасть под ауру вампиризма и излечиться, насколько это будет возможным. В бой! Метка Корнелиуса накладывается на Андвари, и фактически она не дает нам никаких преимуществ, так как Андвари все равно будет оглушать героев своим первым умением. Эльмир создает 2 копии, но их быстро стирают, а Ларс верхней молнии оглушает и сносит практически все здоровье Эльмиру. Андвари добивает его, и он воскрешается Астаротом. В этот же момент начинается ульта и перенос урона от Йоргена. Эльмир отпрыгивает назад, а Ларс цепной молнией заряжает Корнелиуса. Корнелиус создает монолит, который убивает Ларса. Соперник лишился главного мага в своей пачке, и теперь нас уже ничто не остановит для победы в этом бою. В следующем бою нам предстоит сразиться против классического Ориона Пака с Авророй. Здесь мы можем позволить себе поставить Марту вместо Дариана, максимально ускорив свое наступление. Вперед! В этот раз нам везет, метка Корнелиуса накладывается на Ориона, и поэтому его ракеты фактически не наносят урона. И вообще, большинство пачек с Орионом ничего не могут противопоставить подобной пачке, так как его ракеты только подзаряжают наших героев. В результате наш Йорген и Эльмир заряжаются раньше всех и откидываются своими умениями, находясь в полной безопасности. Следом летит первый монолит от Корнелиуса, который сносит все здоровье Гелиусу, даже без артефакта, на пробив брони. Марта ускоряет всех наших, Эльмир отпрыгивает назад, Дариан сгорает от переноса, а очередной гранит от Корнелиуса моментально уносит Ориона. В тот же момент падает Аврора, и остается один единственный Йорген, с которым не возникнет никаких проблем. На очереди бой против Руфуса, Данте, Небулы, Ориона и Гелиуса. Заменим Марту на Дариана, так как в ситуации, когда копья Данте оттолкнут наших героев в кучу, все они попадут под ауру вампиризма. Мощь пачки соперника 516 тысяч, но мы не ищем легких путей, поэтому погнали. И снова везение. Метка Корнелиуса накладывается на Ориона, однако под Небулой его ракеты все равно наносят хороший урон. Эльмир отпрыгивает, Йорген пускает в ход пытку бессилием, а Корнелиус запускает свой монолит, снося без пробива все 339 тысяч здоровья Гелиуса. Быстро зарядившись, он создает еще один монолит, который летит в Ориона, но тот уклоняется из-за активированного артефакта на уворот от Данте. Дариан излечивает Корнелиуса, и залетает еще одна глыба, теперь же точно в цель. Данте и Небула будут сопротивляться какое-то время, но все тщетно, мы выигрываем очередной бой.
Наш следующий соперник выставил в защиту 3 оленей с Руфусом в качестве танка и Безликого на последний ряд. Пачки с оленями и Безликим довольно популярны в последнее время, но прорывать такую оборону мы будем не через него, а через Руфуса. Для этого уберем Йоргена и поставим Сорвиголову, чтобы на 100% раскрыть свой прорывной физический потенциал, так как 513 тысяч мощи в пачке это немало. Стартуем. Метка Корнелиуса на Ларсе, а это значит, что в этом бою его буря нам не страшна. Сорвиголова благодаря Корнелиусу и Дариану, которые находятся позади нее, совершают дополнительные атаки, тем самым быстрее заряжаясь с этого. Йорген и Ларс своими способностями моментально убивают Эльмира в первый раз, и в тот же момент Корнелиус создает монолит и убивает Ларса, а воскресившийся Эльмир отпрыгивает назад, вследствие чего Руфус не выдерживает такого пробива и тоже умирает. Используя Доппельгангер и копируя Кристу, Безликий вносит немалое количество урона и убивает Эльмира. Йорген замахивается, чтобы добить Корнелиуса, однако тот использует гранит науки, раздавая эффект с артефакта на защиту от магии, практически забирает Кристу и излечивается в ауре вампиризма. Против нас остались только Йорген и Безликий, но тут начинается самое интересное. Йорген, теряя здоровье, быстро заряжается и применяет свое первое умение, а Безликий под щитом копирует его и наносит двухкратный магический урон в полном объеме под своим артефактом, пробив защиты от магии. Поочередно ультанув так несколько раз подряд, герои соперника убивают Дариана и сильно просаживают по здоровью Корнелиуса и Сорвиголову, но все же они оба успевают вылечиться под аурой Дариана и завершают этот бой в свою пользу. Дальше нам предстоит сразиться против пачки с 2 танками, оленями и Мартой. Заменим Сорвиголову на Йоргена, чтобы соперник не так быстро набирал энергию. Приступим. Метка Корнелиуса на Кристе, что позволит нам пережить ее первое умение. Эльмир создает 4 клона, и верхняя молния Ларса уходит в одного из них. Одновременно Корнелиус, Йорген и Эльмир ультуют. Монолит Корнелиуса летит в Кристу, но переносом убивает Марту. Она воскрешается, применяет свое первое умение и умирает второй раз, так как перенос Йоргена еще не успел закончиться. Начинается буря, но наша команда успешно переживает ее из-за активированного защитного купола от Корнелиуса. Снова в действии еще один перенос, Ларс серьезно ранен. Он опять создает бурю, но магического урона не хватает, так как метка Корнелиуса на Кристе успешно выполняет свою функцию. У соперника осталось 3 героя, которые не представляют для нас никакой угрозы. После этого боя мы попробуем занять 11 место, на котором расположились Астарот, 3 оленя и Лиен. Попробуем также разыграть ситуацию через перенос. Метка Корнелиуса на Йоргене, и она в этом бою никак нам не поможет. Эльмир, накопив энергию раньше всех, успевает в прыжке увернуться от пытки бессилием вражеского Йоргена. Создается много копий, и с помощью переноса мы первый раз забираем Лиен. Корнелиус запускает монолит в Кристу, но из заранее активированного переноса он добивает Лиен второй раз. Вражеский Астарот также умирает, и теперь 3 оленям нужно как-то защищаться. Цепной молнией Ларс заряжает Эльмира, и тот вновь отпрыгивает, избегая серьезного урона от первого умения Кристы. Ларс вызывает бурю под шипами Кристы, и вновь в ход идет еще один перенос от нашего Йоргена, который убивает Ларса. Эльмира чудом успевает воскресить наш Астарот, но сам при этом погибает. Вся наша команда едва живая. Корнелиус с помощью монолита под пробивом выносит Кристу, нанося ей около 85% от ее оставшегося здоровья. После всех этих событий наша связка продолжает жить и добивает Йоргена.
Заходя в первую десятку мест на арене, мы встречаем очередную пачку с 3 оленями, Руфусом и Гелиосом. В таком раскладе мы можем заменить Дариана на Марту. Объясню свой выбор. Если в пачке соперника присутствует Астарот, то он сжигает часть энергии герою, находящемуся в последнем ряду. Главная функция Дариана – раздавать ауру, а не применять первые умения, в то время как самая полезная функция Марты – это ускорение от ульты, но в такой ситуации она довольно долго набирает энергию, что делает ее против Астарота не то чтобы бесполезной, но менее практичной уж точно. Поэтому против Руфуса мы можем себе позволить выставить ее вместо Дариана. Врываемся в первую десятку. На Кристу снова накладывается метка Корнелиуса. Ильмир отпрыгивает, ультует Йорген с Корнелиусом, и Монолит переносом убивает Гелиоса. Ильмир едва живой успевает добить Руфуса до его ульты. Снова урон Монолита переносится от Кристы и добивает Ларса. Наша пачка в полном порядке успешно завершает очередной бой. С помощью нашей связки занять первое место не получится, так как она заточена именно против магов, поэтому я произвольно выберу других героев. Итак, результаты сражения первого дня у вас на экране, в скобочках указана продолжительность боя, а мы приступаем ко второму дню. Начинаем с 58 места и попробуем сразу же занять 29-е. На 29-м месте расположилась пачка с 3 оленями, Селестой и Дарианом. Никому не рекомендую ставить Кристу на первую позицию, так как даже несмотря на заморозку, ее довольно легко просадить по здоровью. Воспользуемся нашей классической пачкой с Мартой в конце. Прошло только 10 секунд с начала боя, и Криста уже потеряла почти половину своего здоровья. Йоргены ультуют, но наши герои успевают зарядиться от цепной молнии Ларса. Монолит Корнелиуса сносит практически целую шкалу здоровья у Кристы. Наша пачка под ускорением и переносом убивает Дариана, и во втором ряду также раскрывается Селеста, которую мы тоже без проблем забираем. Оставшиеся Йорген и Ларс нам уже не помешают. На пути в первую двадцатку мы сталкиваемся со сложной защитной пачкой с Маркусом, Судьей, Йоргеном, Безликим и Гелиосом. Мощь пачки соперника почти 530 тысяч, думаю, что все герои в ней на максимальной прокачке, попробуем ее одолеть той же пачкой. Метка Корнелиуса размещается на Судью, что уменьшит урон с его первого умения. Довольно сильно Гелиос прогревает нашего Эльмира солнечным ветром, что позволяет ему зарядиться и отпрыгнуть, но в этот момент его оглушает Судья. Безликий откидывает Астарота вглубь пачки, и 4 наших героя находятся примерно на одной линии. Еще одна сфера Гелиоса добивает нашего Эльмира, и он воскрешается Астаротом. Судья использует ионный циклон, однако Эльмир умудряется выжить под куполом Корнелиуса. Он отпрыгивает и немного излечивается. Безликий копирует его и также отпрыгивает в задний ряд. Полетел первый в этом бою Монолит Гелиоса, но переносом он убивает Безликого, который с помощью ульты Эльмира только-только занял последнюю позицию в пачке. Марта ускоряет всю нашу пачку, и новый Монолит под пробивом Эльмира убивает Гелиоса, снося ему все 100% здоровья. Маркус под собственным лечением, а также под 2 щитами Судьи и Йоргена достойно держится.
Однако кастуется еще один гранит науки под пробивом, который летит в судью, но переносится в Йоргена, мгновенно убивая его и нанося какие-то сумасшедшие значения урона. Все 657 тысяч здоровья Йоргена уходят мгновенно. Остается полминуты до конца боя, и наша команда в полном составе успешно справляется с Маркусом и судьей. Наш следующий оппонент имеет в защите Аврору, Андвари, Йоргена, Безликого и Дариана. Пачка достаточно крепка, но она не имеет ударной силы, и для нас подобный состав не представляет какой-либо опасности, поэтому мы атакуем ее также. Отпрыгивает Эльмир, начинается перенос урона от нашего Йоргена, и Дариан начинает приседать по здоровью. Марта ускоряет всех, а монолит Корнелиуса летит в Дариана, но не наносит ему много урона, так как сейчас вся команда соперника находится под артефактом Андвари на броню. Очередная ульта Эльмира и еще один перенос все-таки убивают вампира, а гранит Корнелиуса под пробивом мгновенно щелкает Безликого. Марта снова ускоряет нас, и на добитие оставшихся мы имеем чуть меньше минуты. На первом месте мы встречаем знакомую нам пачку – Руфус и Астарот с оленями и Мартой. Заберем ее так же, как и в тот раз. В течение боя кто-то скинул нас на 11 место. Давайте посмотрим его пачку. Астарот, Криста, Селеста, Ларса, Безликий – это хорошая пачка с оленями, но с помощью Эльмира и Корнелиуса мы можем с ней справиться. В этот раз метка падает на Кристу, что не может не радовать. Кстати, стоит отметить, что иногда Ларс цепной или верхней молнией задевает только клонов Эльмира, и таким образом герои в нашей пачке не поддаются лишнему риску. Начинается перенос, 4 героя в нашей пачке ультуют, монолит летит в Кристу, но перенаправляется в Безликого, он умирает и воскрешается Астаротом. Начинается буря, умирает вражеский Астарот, Ларс цепной молнией заряжает Корнелиуса, и тот в свою очередь отвечает монолитом, который снова переносится с Кристы на Безликого. Астарот и Дариан погибают, но очередной булыжник под пробивом моментально забирает Кристу, Селесту тоже не выдерживает стрел Эльмира. Ларс все-таки успевает добить его, но его самого уже ничего не спасет. Мы забираем обратно свое первое место. Итоги боев второго дня перед вами на экране, и мы приступаем к финальному третьему дню. Снова нас закинули на 50 место, и сейчас мы сразу же попробуем занять 26-е. Здесь у нас расположилась уже известная нам пачка, на которую мы нападали вчера, поэтому быстро нападем на нее так же, как и тогда. Следующая пачка, как я понял, построена вокруг Сатори. Ларс обеспечивает его артефактом на пробив защиты от магии и бурей, чтобы собрать всех в кучу и нанести урон от лисов всем сразу. Первый раз встречаю подобную пачку, и поэтому попробуем атаковать ее с поддержкой от Дариана и Сорвиголовы. Йоргена против Сатори, конечно же, убираем. Корнелиус своей меткой сразу же обрушивает все планы Ларса на качественную закрутку.
Эльмир создает 4 клона, и в одного из них бьет верхняя молния Ларса. Таким образом он избегает оглушения и получает возможность отпрыгнуть назад, чтобы раздать сорвиголове свой артефакт на пробив брони. В момент, когда Корнелиус запускает монолит в Сатори, наши физики вынуждают Астарота воскресить самого себя, и поэтому Сатори погибает, толком не успев ничего сделать в этом бою. Селеста также не выдерживает столь большого урона, а добить Ларса и Лиэн теперь уж точно не составит труда. Приближаясь к топ-10, мы встречаем сильную защитную пачку с Руфусом, Андвари, Безликим, Лиэн и Гелиосом. Это действительно одна из самых мощных защитных пачек, которую можно встретить на арене или ВГ. Посмотрим, получится ли пробить ее нашим классическим паком. После отбрасывания нашего Астарота Безликим, Эльмир подставляется под Лиэн и других героев соперника, просаживается по здоровью и из-за этого отпрыгивает. Начинается первый перенос. Корнелиус запускает монолит, который добивает Гелиоса. Полетел еще один монолит, который сносит все здоровье Лиэн. Безликий копирует его и запускает монолит в Корнелиуса, от чего тот погибает, но его воскрешает Астарот. Монолитные войны продолжаются, и воскресившийся Корнелиус отвечает своим гранитом под пробивом, который практически убивает Безликого, который находится под 2 артефактами на броню. Руфус не выдерживает столько урона, а следом и Безликий теряет все свое хп под новым переносом, а Андвари не сможет долго сопротивляться. Сейчас нам предстоит сразиться с Сатори в вариации с Астаротом, Андвари, Селестой и Безликим. Воспользуемся такой же пачкой, как и с прошлым Сатори, выкрутив весь свой физический потенциал на максималку. Важно отметить, что метка Корнелиуса не работает на Сатори должным образом. Фактически, ее функция понизить уровень первого умения и следовательно переменные в виде урона, лечения и так далее. Однако урон за каждую метку лисьего огня с помощью этого умения не уменьшается. Эльмир собирается отпрыгнуть, но Андвари прерывает его, но все же артефакт на пробив раздается нашей команде. Сорвиголова под ним расстреливает Астарота, вынуждая его воскреситься. Эльмир погибает, и его воскрешает наш Астарот. В этот раз он успевает применить изменчивые пески, а Сорвиголова окончательно расправляется с Астаротом. Лис и Сатори ощутимо ранят всю нашу команду, но взамен мы получаем энергию, с помощью которой Сорвиголова беглым огнем под пробивом Эльмира уничтожает все, что видит перед собой. Итак, перед нами финиш. Нужно занять первое место. Против нас Аврора, 3 оленя и Гелиос. На их Йоргена мы можем ответить своим Йоргеном, и также мы можем поставить Марту, так как у соперника в качестве танка Аврора вместо Астарота, и она уж точно не сожжет нашей бабушке энергию. Ну что ж, вперед! Эльмир отпрыгивает назад, Йоргены ультуют, а Ларс цепной молнией убивает Эльмира в первый раз. Зарядившийся Корнелиус заряжает монолит в Кристу, но по классике жанра погибает не она, а Гелиос за счет переноса урона. Марта ускоряет всю нашу пачку, Эльмир чудом выживает от очередной цепной молнии, и начинается еще один перенос, вследствие которого Ларс очень быстро умирает, а новый булыжник под несколькими артефактами на пробив залетает в Кристу и мигом заставляет ее заморозиться навсегда. Аврора уворачивается, но мы справляемся как с ней, так и с оставшимся Йоргеном. Финальный бой выигран. Результаты боев третьего дня у вас на экране. В
целом о связке Корнелиуса и Эльмира можно сказать следующее. В хорошей пачке они вместе способны противостоять большинству магических составов в нашей игре. Самые непредсказуемые результаты получаются против Селесты или против Оленей с Небулой, их лучше избегать. Я уверен, что найдутся игроки, которые модифицируют эту связку, добавив к ним 3 других интересных героев, но определенно точно можно сказать, что на Корнелиуса после улучшения мало кто обратил внимание. А зря. Всем доброго времени суток, Асакур совместно с Лимбо с вами, и в этом обзоре мы подробно рассмотрим Тристана и всех благословленных. Всем привет, выходим на связь с Асакуром.